Обалдеть. Это что за цветок? Медуница, что ли, белая? И... красиво. Ну, по ходу дела я нахожусь на зимней лыжной трассе Зубец. Вот здесь вот спуск к полю. И мы находимся в долине Ершовского ручья. Так называемый Ершовский каньон. Вот, собственно говоря, ручей, его запрудили. Как будто бы дамбу сделали земляную. Вот. И вот он. Здесь вот. Вот так вот. Нашел родник. Вот, недалеко от деревни Галчатовка. Вот он течет, ручеек, и вниз во овраг. Овраг приличный здесь такой. Фу. Здесь ни разу не был. Даже на машине можно подъехать. Здесь вот этот родничок впадает. Почти водопад. Была надежда. Ура! Я нашел водопад. Небольшой, но все-таки. Красота. Офигеть.
Холодная. И мы счастливы. Нет. Водопад номер 16. Как его назвать? Зову его Островский. То есть там находится деревня Остров. А где-то там вот Галчатовка. Дальше, на той стороне поля Ершова, и там Ершовский водопад находится. А это как бы с другой стороны горы. И вот тоже оказалось, что и водопады есть. Небольшой, но красивый. И холодный. О, красота. Классно. Пока.